Всем привет, ребят, с вами Дима, я на моем канале. Сегодня у нас вторая серия выживания на острове. Да когда я успеваю все деревья рубить? Когда? Я не помню, когда я такие деревья рубал. О! Короче, мне надо 50, 50 и 17 дерева, а у меня только 30. Что сегодня дверной проем и первые стены в доме будут. Так, 5 веревок, 5 ткани. Двадцать 5 металла и 30 досок. Но мне очень много дерева сейчас надо. Как помните, в прошлой серии я выжил первый день в этой игре, короче. И я еще там первый автомобиль и начало дома. Опа. Так, 5 тканей, 5 веревок забираем. Так, мы делаем, значит, на все доски.
Такс. Что там с крафтом? Еще 50 секунд. Так, камень. Банан себе. — 20 секунд еще. Но это только доски изготовляются. Две деревянных стены и дверной проем. Первая стена. Но с домом у меня проблем нету. Но так как мой будущий дом выглядит, что гараж надо будет построить. — 14 дерева, 4 металла. Ага. Сейчас можно сделать костер. Не, ну гляньте, как выглядит будущий дом.
Вообще, ребят, надеюсь, вам понравилось видео в этом уроке. Первые стены, первый дверной проем, первые стены и первый костер. В Canvas Home. Так, вот. Всем удачи и всем пока-пока.